Всем привет, с вами я. Сегодня мы будем снимать новое видео. Мы будем тут что-нибудь строить. Вот. Я это не писал. Вы сами видели, что я только что зашел. Это очень странно. Тем более написано по-русски, и ты мертв. Ладно, может, я сегодня зашел на какие-то карты. Ну, ладно. Да я посижу тут и включу, когда пойду, что мы там сделаю. И что-то построю. Я построил такую себе локацию. Ладно, давайте прогуляемся. О, вижу сразу новую табличку. Как ни странно. И это, по-моему, поправилось. Ты не что, ты умрешь. Странно очень. Ладно. Ты будешь гнить. Странно очень сервер. Ладно, пойдемте еще куда-то. Я включу, когда найду новую табличку. Опа-на. Табличка, ты должен гнить. Да вы не охренели? Кто-то написал. Я хочу спокойно поиграть. Ладно. Пойдемте лучше в другое место. Мне что уже не по себе. По себе. Сейчас у меня я сейчас отойду. Так, все, я здесь. Закроем дверку мы. Давайте пойдем сейчас внутрь, туда мало ли нам что-нибудь найдем. Ладно, я когда дойду. Так, что здесь написано? Ты в ловушке. О, господи, что это? Надо открыть дверь. Я не могу подвинуть. Блин, я пытаюсь, но я не могу. Черт возьми.